я бачу, що досить багато нас учасників сьогодні. Раді, що ви відкликались на наше запрошення. Отже, ми починаємо. Починаємо ми з вступної промови наших колег і партнерів. Я передаю слово Павлу Кутуєву, потім виступить наш представник фонду Еберта, директор пан Марсель Рютіх. Отже, Павло, я передаю вам слово. Да, шановні друзі, я радий всіх привітати в цих гостинних і величних стінах вченої ради Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. І надзвичайно велика приємність для мене оголосити відкритим наш міждисциплінарний міжнародний семінар, який присвячено міжнародним стандартам захисту праці. Цей семінар пов'язаний із запуском курсу, який розроблявся міжнародною командою практиків, дослідників, активістів під егідою Міжнародної організації праці і фонду Еберта. І мета цього курсу – просвітницька робота щодо профспілкових активістів, всіх громадян, громадянського суспільства, щодо питань захисту прав тих, хто працює за умов сучасної глобальної економіки. І з великою радістю передаю мікрофон для привітання, інформування про роботу нашого семінару Марцельові Рютінгу, який є представником фонду Еберта і ключовим організатором і сьогоднішньої події, і всього онлайн-курсу. Про курс ви отримаєте детальнішу інформацію в ході нашого семінару і закликаю уважно вивчити це і подивитися на деталі цього курсу і по можливості залучитися до опанування цього цікавого і практично корисного матеріалу. Дякую, Марсель. Всім доброго ранку. Good morning everybody. My name is Marcel Rötig. I'm the only one who will speak in English right now, so do not worry, unless you like to hear English, of course. First of all, I don't know if you can see from over there everything what is going on here, and if you can read the presentation. Therefore, if you would like to come a bit closer, don't be afraid, nobody is biting, at least not today. On behalf of the Friedrich Ebert Stiftung, I would welcome all of you, and I would express our gratefulness to Pavlo Kutuyev, to the KPI for hosting us today, for being the partner for this very interesting project, which actually right now starts, or basically tomorrow starts, but today with the first online activity. Together, during the last year, we developed an online course, a 6 weeks online course on labor rights in a global economy, together with the ILO, the International Labor Organization, based in Geneva, which belongs to the United Nations, as you know, and together with the Global Labor University. Such courses were already implemented in the past, in English language, frequently used all over the world, but we always had this kind of, let me say, we had a problem that in former Soviet countries, the course was not very much used, basically because of the lack of knowledge of the language, and therefore we decided not only to translate the course into Russian language, but also to adapt it to local circumstances with local cases and totally new material, which is interesting only particularly for that region. We did that in Russian language because we wanted that the course is also used in other countries such as Central Asia, where labor rights are totally crucial as an issue. In the Russian Federation, of course, in Belarus, Moldova, the Southern Caucasus, and of course here in Ukraine. Some words about us as an organization. I don't know if you heard about the Friedrich Ebert Foundation before. The Friedrich Ebert Foundation is a German political foundation. Maybe you know that we have in Germany a couple of German political foundations, all of them close to one of the political parties in our parliament, but 100% financed by the German government, so there's no close interdependence to the political party. We as Ebert Foundation are the oldest. We are more than 90 years old. We were founded after the death of the first democratic elected president of Germany, Friedrich Ebert, who was our first president after the First World War, and who made this important sentence that a democracy needs democrats. And as you know, the Germans maybe had a democracy
after the First World War, but they didn't have any democratic culture, which was leading to the Second World War, to the time of the Nazi regime in Germany, because of non-existing political culture. And the idea of Friedrich Ebert is that due to education, due to scholarships for children from the working class and so on and so forth, we have, or we can educate our nation towards democracy. That was the idea of the Friedrich Ebert Foundation back then. It was forbidden in the Nazi times in Germany, as basically everything democratic was forbidden in that time, and refunded after the war. And right now the foundation is active not only in Germany, but in more than 107 countries of the whole world. We have offices working for dialogue, for understanding, for promoting democracy. And since we are close to the German social democracy, of course, working with the trade unionists and working on labor rights and social issues everywhere in the world. The German social democracy may say something to you. Our new president, Frank-Walter Steinmeier, is a social democrat, so also close to our partner spectrum. Coming back to what we're doing here, in Ukraine, we are based since, almost 25 years, if not even longer. And since last year, we have in Ukraine even two offices. So we have the national office working for Ukraine here in Kiev, but since last year, we have a second office here, which is a so-called regional office, Dialogue Eastern Europe. Regional office because we want, in this particular region, to support dialogue and exchange not only between the countries of the Eastern Partnership, Armenia, Azerbaijan, Georgia, Ukraine, Moldova, Belarus, Ukraine, of course, but also Russia, to include them here in the dialogue. The idea behind is that the German government, after the annexation of Crimea at the beginning of the war in Donbas, realized we need to do much more here in the region, and therefore the Ebert Foundation and all other German political foundations received additional grants from the government and the job that we should support dialogue and understanding here in the region. And this leads to our strategic decision to open this second structure based here in Kiev. And one of our, first bigger working fields was to create this online course together with the ILO, together with the Global Labor University and our partners here in Ukraine. One of them was Pavlo Kutuyev, who was member of the core team and implemented the course right from the beginning, and Sacha Popovic from the Center for Labor and Social Research here in Ukraine, who also was one of the first partners and helped implementing this course altogether. The course, of course, doesn't only take part online. The big emphasis is when you have an online course, you don't need to be present, you don't need to take the train from, from Dnipropetrovsk, Dnipro, we have to say it, to Kiev to take part in a seminar, or taking Russian regions, you don't need to, if you are interested in a seminar that takes place in Moscow and you live in Vladivostok, well, poor you. Therefore, when you have the online course, it doesn't matter where you are, you can do it from home, you are free of when to do it, you can decide it if you do it in the evening, at night, in the morning, no matter when, and you don't need to be present all the time. And at the same time, you are in contact with hundreds of people from all over the world who at the same time take part in that course. Right now we have almost 400 enrollments of people who take part in the course. The course starts tomorrow, and of course if you didn't enroll yet, you can do that still. Andrei will later on show you how the course is functioning, how you can enroll, how you can register, and what's expecting you inside that course in particular. Of course, we do not want to have the course only online. Of course, we still want to follow offline activities, since it's always interesting to meet people directly and not just to chat with them or to battle in some online quizzes that we have in the course. Therefore, the course is followed by offline activities, workshops, such as today. So one day before the official start of the course starts tomorrow, we decided not only to have the opening of the course here in Kiev, but also to have a workshop on a concrete topic of that course. It's an introduction into international labor rights and labor norms, and therefore we are very grateful to have two outstanding and very experienced speakers from the Ukrainian background, Mr. Sergei Kondryuk. Sergei, many thanks for your time, for your coming here, with your long experience as head of the Trade Union Confederation here in Ukraine. I think you can tell us a lot about labor rights in Ukraine and the
all issues and battles that you had in the last years. And Harita Liga from Estonia. Harita Liga used to be the president of the Estonian Trade Union Confederation, but not only more than or almost 10 years of experience heading a confederation in Estonia, but also Mr. Taliga was working for the ILO, the International Labour Organization, let me say, in the field in Uzbekistan, where, as I mentioned, Central Asia, international, the protection of labor issues is a very crucial issue. You know, the cotton industry in Uzbekistan, child work, forced labor, and all of such things which still happen until today. So the protection of labor rights is very crucial, especially there in the region. And we hope, of course, with our course to attract also the audience in Uzbekistan. That's also part of what we're doing. So thanks a lot. Well, then let's come closer to the course material. Thank you. Thank you, Marcel. Я буду намагатися сьогодні модерувати трохи наш діалог. І оскільки ми маємо сьогодні гостя з Естонії, який володіє дуже гарно російською мовою, але не володіє українською, ми будемо проводити наш семінар російською мовою. Поэтому я переключусь на русский язык. Меня зовут Андрей Макаренко, я являюсь проектным координатором фонда Фридриха Эберта и одним из организаторов этого мероприятия сегодняшнего. Рад представить еще раз наших гостей. По левую руку от меня Харита Лига. Харита Лига является экс-президентом Союза профсоюзов Эстонии. По правую руку от меня Захар Попович, который является заместителем директора Центра социальных и трудовых исследований и также является одним из соавторов курса. Его вы сможете увидеть в некоторых видеочастях курса, да, и там будут его лекции. И Сергей Кондрюк, тоже по правую руку от меня, является заместителем директора профсоюзов работников агропромышленного комплекса. Также ранее он возглавлял профсоюз, Федерацию профсоюзов Украины. Вот, тоже очень приятно, что вы сегодня с нами. И немножко по поводу правил, как мы сегодня будем общаться. У нас запланированы сначала выступления наших гостей, затем у вас, я прошу прощения, затем у вас будет возможность задать вопросы. Я вас призываю активно к этому, поскольку мы собрались здесь для того, чтобы говорить, для того, чтобы общаться и понимать друг друга. Поэтому просим вас, не стесняйтесь, задавайте свои вопросы, переспрашивайте, комментируйте. Это всегда приветствуется. Итак, я передаю слово Хари Талиге с его докладом. Хари, вам слово. Спасибо. Добрый день или доброе утро. Мне очень приятно быть сегодня здесь. Это, должен сказать, мой второй раз, когда я побываю в Киеве. Первый раз было 25 лет назад. Практически ничего не помню. Может быть, кроме золотых купол Лавры. Но, слава богу, вчера уже успел немножко походить по центру города, немножко получить представление. Тут уже несколько слов сказали обо мне. Я в настоящее время эксперт или консультант по вопросам трудовым, социальным. Я 15 лет, с 98 по 2013 год, был в Центральном союзе профсоюзов Эстонии первые 5 лет в качестве социального секретаря, занимался вопросами занятости, заработной платы, социального страхования и так далее. Потом был избран председателем Центрального союза или президентом. Образование я получил в Московском университете имени Ломоносова на философском факультете. Там же потом защитил кандидатскую диссертацию.
6 лет работал преподавателем в ВУЗе, доцентом и потом проректором, ну и так далее. Оттуда уже ушел в министерство заведовать отделом, а потом перебрался в профсоюзы. И когда я понял, что я лично больше ничего этой организации дать не могу, ушел в отставку, и потом Международная организация труда предложила мне работу в Узбекистане. Я потом немножко об этом и скажу в своей презентации. Что же касается презентации, тут небольшая, так сказать, структура, разбивка на основные вопросы, которые будут затронуты. Международное трудовое право достаточно сложный субъект, как и международное право вообще. Здесь я пытался коротко изложить некоторые подходы к структурировке этой области, но, естественно, могут быть очень разные подходы, потому что очень-очень сложная эта вся система. Вот. Что же касается сфер, то, естественно, началось все это с воинс-дипломатии, и потом уже добавлялись другие сферы жизнедеятельности или деятельности общества. Источниками являются, с одной стороны, международные договоры. Естественно, они могут быть как двусторонние, так и многосторонние. Очень много в последнее десятилетие как раз внимания уделяется то есть коллективным многосторонним договорам. Немаловажное значение имеют обычаи международного поведения, но и также общие принципы права, которые применяются и которые признаются. Хотя, естественно, любое право имеет тот аспект, что оно может нарушаться. И что тогда делать, это уже, естественно, очень специфический вопрос, и об этом мы немножко тоже сегодня поговорим. Что же касается Международной организации труда, то она составная часть Организации Объединенных Наций, но в то же время она на 25 лет старше самой ООН, потому что МОТ была создана или основана в 1919 году, то есть через два года отмечает свое столетие, в то время, когда Организация Объединенных Наций была создана в 1944 году, как вы знаете. Естественно, до Организации Объединенных Наций существовала Лига Наций, которая прекратила свое существование еще до начала Второй мировой войны. Но, тем не менее, важно, что МОТ продолжала действовать, хотя тоже были там целый ряд проблем во время Второй мировой войны, но свой мандат продвижения трудовых прав, социальной справедливости, достойного продуктивного труда и занятости, социального диалога Международная организация труда имела всегда и продолжает осуществлять. Отличие Международной организации труда от всех других составных частей или организаций, которые входят в семью Объединенных Наций, в том, что она имеет трехстороннюю композицию, то есть состоит из представителей правительств, профсоюзов и объединений работодателей. И все основные документы принимаются на основании, так сказать, согласия всех трех сторон. И в последние 10 лет, можно сказать, Международная организация труда продвигает повестку дня или лозунг достойного труда, который
включает в себя четыре стратегические цели, которые на этом слайде перечислены. И, естественно, большое внимание уделяется на обеспечение гендерного равенства и равноправия, которое проходит, как это принято говорить, красной нитью через всю деятельность Международной организации труда. Что же касается международных трудовых норм, то в принципе можно сказать о том, что первые попытки принять такие документы, которые являются обязательными для ряда стран, предпринимались еще до создания Международной организации труда. То есть еще в конце 19 века собирались международные конференции, трудовые конференции, где юристы в основном из разных стран пытались разработать такие международные конвенции. Но так как не было организации как таковой, системы, то, естественно, эти конвенции, которые принимались, не имели общего такого характера. Но, тем не менее, сама попытка свидетельствует о том, что Международная организация труда со своими нормами не родилась на пустом месте. То есть потребность в этом ощущалась уже раньше. И, естественно, это связано с развитием того процесса, который сегодня принято называть глобализацией. То есть чем больше взаимоотношений между странами, торговые, промышленные и так далее, тем больше необходимость в установлении каких-то общих норм для всех участников этого процесса. На сегодняшний день Международная организация труда приняла 189 конвенций, из них 83 сегодня являются актуальными. Актуальными в том смысле, что они продолжают действовать и открыты для подписания. Потому что некоторые конвенции, которые устаревают, они просто объявляются устаревшими, закрываются, и на них их заменяют новые документы, новые конвенции. И естественно, когда существует целый ряд конвенций параллельно, которые занимаются одной и той же сферой или одной и той же проблематикой, то ясное дело, что устаревшие как бы отменяют. Вот. Из этих конвенций 8 считаются основополагающими. И, значит, 2 из них связаны с вопросами принудительного труда, 2 с вопросами детского труда и минимального возраста для приема на работу. 2 конвенции посвящены вопросам свободы объединения и права на коллективные переговоры. И еще 2 конвенции – гендерному равноправию и равному обращению. Когда мы говорим об этих 8 конвенциях, то на сегодняшний день можно сказать, что в регионе Европы, который охватывает и, так сказать, весь бывший, то есть Западную Европу, Центральную и Восточную Европу и все страны СНГ, все эти более 50 стран на сегодняшний день ратифицировали все эти 8 основополагающих конвенций. Причем последней конвенцию номер 98 в конце прошлого года ратифицировал как раз Узбекистан, где мне довелось 2 года работать. И часть моей работы была именно направлена на то, чтобы Узбекистан, парламент ратифицировал эту конвенцию. Когда мы говорим о международных трудовых нормах,
именно тех документов, которые принимает Международная организация труда, то важной частью являются также рекомендации. То есть это документы, которые не обязательны для ратификации. То есть конвенции, они ратифицируются странами, каждая страна сама решает, какие конвенции ратифицируют, но 8 основополагающих обязательно ратифицировать для всех. Вот. Рекомендации – это документы больше такого совещательного характера. То есть они немножко раскрывают содержание, положение конвенции и в то же время дают представление о способах, как добиться тех целей, которые вытекают из конвенции. То есть они описывают, что, какие меры можно принимать или следует принимать. То есть это как бы совет, что делать, как добиться того результата, который поставлен. Вот. И есть еще 6 протоколов, которые либо пересматривают, либо меняют ранее принятые конвенции. То есть это тоже важные документы. Ну, в частности, можно сказать, что, допустим, если конвенция 29-я по принудительному труду была принята где-то больше... почти 80 лет назад, или даже больше, где-то в 30-е годы, или в конце 20-х годов, то, естественно, она была принята на и содержала очень много мероприятий именно переходного периода, как положить конец принудительному труду, который был весьма распространен. На сегодняшний день это все уже устарело, потому что... этот переходный период должен быть давно завершен. Поэтому, в частности, был принят протокол по конвенции 29, который как бы упразднил очень много пунктов этой конвенции, но на самом деле сама конвенция сохраняет свою силу. Просто так как переходный период завершился, этот протокол изменил конвенцию 29. Что же касается применения конвенции МОД, то, как я уже сказал, конвенции принадлежат ратификации. Каждое государство само решает, какие конвенции, когда ратифицировать. Процедура различается в зависимости от правовой системы каждой страны, но, как правило, ратификация – это, по сути дела, означает заключение международного договора, то это проходит через парламент. Это общий такой принцип. И после ратификации страна уже подает информацию генеральному директору Международной организации труда. Вот. И на сегодняшний день, как показывает база данных МОД, Украина ратифицировала 71 конвенцию, из них в силе находятся 62 конвенции, значит, оставшиеся либо устарели, либо закрыты и так далее. Что из себя ратификация означает для страны? Во-первых, законодательство страны необходимо привести в соответствие с требованиями конвенции. И конвенция вступает в силу через один год после ратификации, регистрации в МОД. И ратифицируя конвенцию, каждая страна обязуется также составлять и предоставлять Международной организации труда регулярные отчеты или доклады, как они официально по-русски называются.
Міжнародна організація труда має доволі сложную систему надзора. То есть там различаются разные аспекты надзора. Вот. Но начать можно с двух основных механизмов надзора. Это постоянная или обычная, и которая представляет из себя именно вот эти доклады, которые государства регулярно представляют. То есть эти доклады рассматриваются. И есть специальная система, специальный механизм надзора – это рассмотрение жалоб по вопросам свободы объединения. То есть и у работодателей, и у профсоюзов есть право жаловаться в Международную организацию труда, если они считают, что их право на свою деятельность, на объединение нарушаются в данной стране. Либо законодательно ущемляются, либо законы не выполняются или выполняются недолжным образом. Вот это касается жалоб. Для этого есть тоже специальная процедура. Для постоянного механизма надзора есть два специальных органа. Во-первых, это комитет экспертов по применению конвенции и рекомендаций. Это международный панель, состоит из 20 признанных независимых юристов. Они назначаются Международной организацией труда поименно. Вот. И потом есть еще трехсторонний комитет Международной конференции труда по применению трудовых норм. То есть Международная конференция труда – это ежегодный самый представительный форум Международной организации труда. Он собирается в начале лета, в конце мая, в начале июня каждый год в Женеве. Раньше эта конференция проходила в 3 недели, сейчас, чтобы сокращать расходы, повестка дня сокращена до 2 недель. Вот. И на основе анализа комитета экспертов уже этот трехсторонний комитет выбирает самые важные примеры несоответствия, скажем так, значит, или самые большие проблемы с применением, с реализацией конвенции в той или иной стране. И, естественно, трехсторонний комитет Международной конференции труда старается выбрать эти проблемы и страны, которые рассматриваются на Международной конференции труда в зависимости от области трудового права, в зависимости от региона, в зависимости от специфических проблем и так далее. Вот. И в начале где-то года, то есть там есть специальные распорядок, когда страны должны предоставлять свои доклады, потом этот комитет экспертов рассматривает их в конце года, в начале следующего года, то есть где-то в декабре, в январе они рассматривают, в феврале месяце составляется список 50 случаев из стран, то есть список из 50 стран по конвенциям, которые, возможно, будут рассматриваться на Международной конференции труда. Потом уже ближе к началу конференции этот список сокращается до 25 стран и конвенций. Вот. И, естественно, когда страна будет рассматриваться на Международной конференции труда по какой-то конвенции, это
показатель того, что в этой стране есть проблемы, достаточно большие. И поэтому, естественно, я не знаю, в кулуарах не работал, но насколько я слышал, все-таки страны прилагают максимум усилий, чтобы их случаи не рассматривались на конференции. Это все-таки плохая реклама, когда они выносятся на рассмотрение. Вот. Комитет по вопросам свободы объединения, как уже говорили, рассматривает только жалобы по двум конвенциям. Этот комитет трехсторонний, то есть он тоже состоит из представителей государств, то есть правительств, профсоюзов и работодателей. И за время своего существования она рассмотрела более 3000 жалоб, более 3000 казусов. Подавляющее большинство, больше половины из них из Северной и Южной Америки, из Европы 652, две жалобы, и очень мало, как вы видите, из арабских стран. Про эти регулярные доклады правительств по применению конвенции, в зависимости от конвенции, устанавливается, либо надо составлять доклады раз в 5 лет, либо раз в 3 года. Но в определенных случаях некоторые страны по некоторым конвенциям обязаны предоставлять доклады раз каждый год, то есть ежегодно. То есть это свидетельство того, что у этой страны с этой конвенцией, с реализацией тех прав и свобод, которые провозглашены данной конвенцией, есть проблемы. Вот. И комитет уже потом проводит анализ этих докладов. Ежегодно составляется и печатается большой отчет, где сначала описывается проблема, почему или чем эта страна отличается, какие там проблемы, какие мероприятия правительство принимает, что об этом думают профсоюзы, что работодатели и так далее, какие существуют, какие проблемы решены, какие проблемы продолжают существовать и так далее, тому подобное. И на основании этих анализов уже комитет экспертов выводит свои наблюдения или заключения, направляет прямые запросы к правительствам, то есть просит предоставлять специфическую информацию, которую считает необходимой для более глубокого анализа этих проблем, и выносит рекомендации, то есть советы, что можно было бы сделать для дальнейшего решения проблем. Здесь хочу сказать одну такую вещь, что, естественно, Международная организация труда очень хорошо понимает, что жизнь – это процесс, совершенствование законодательства – тоже процесс. Все это требует времени, и МОД не питается иллюзиями, что что-то можно добиться очень быстро, что двигаться надо шаг за шагом, и большой прыжок, как известно в истории, как правило, никогда к успеху не приводит. Поэтому движение поэтапное, шаг за шагом, это важный механизм достижения тех целей, которые МОД ставит в своей деятельности. Тут некоторые слайды, как раз конкретные примеры того, что комитет экспертов, каким выводом, заключением приходил по Узбекистану. Уже было сказано, что для Узбекистана большая проблема – это детский труд и принудительный труд. Это в первую очередь связано с производством хлопчатника, сбором хлопчатника. Узбекистан является
шестим производителем и пятым экспортером в мире по хлопку. Узбекский хлопок очень славится хорошим качеством волокна. Вот. Но проблема в том, что хлопок занимает очень большую долю в сельскохозяйственном производстве страны. Это можно понять, тут есть целый ряд причин. С одной стороны, в годы советской власти, так сказать, монокультура, как по сути дела хлопок была монокультурой в Узбекистане. Правительство или государство требовало все больше и больше хлопка. И, естественно, проблема там еще экологическая, связана с тем, что для выращивания хлопка в Узбекистане, и не только в Узбекистане, во всей Средней Азии потребуется очень много влаги. А влаги там не достает, и это привело к экокатастрофе Аральского моря. Вот. Но с другой стороны, так как хлопок созревает в определенное время, урожай надо собрать в течение практически месяца-полутора сегодня. Раньше это было, конечно, занимало больше времени. Вот. Но для сбора хлопка даже в эти 40-45 дней, которые сегодня на это идет, потребуется где-то 1,5 миллиона человек. Ежедневно, по сути дела. И, естественно, такого количества людей не хватает, поэтому производится массовая мобилизация. Раньше школьники собирали хлопок, а хлопок нельзя собирать, так как это считается по классификации МОД тяжелым физическим трудом. Детям до 18 лет он запрещен. То есть, так как школьники привлекались, то это была проблема детского труда, против чего МОД, естественно, борется. И с другой стороны, так как сегодня можно сказать, что с детским трудом больших проблем уже нету, но бывают иногда случаи, когда директор школы, в основном это, конечно, ПТУ в нашем понимании, то есть это учащиеся в возрасте 15-17 лет, которые после 16 лет поступают в ПТУ, и тогда их могут иногда привлекать, но сейчас все больше и больше этого не происходит, то есть как я уже сказал, все-таки лет 5-6 назад руководство Узбекистана приняло решение положить конец детскому труду, и постепенно к этому движение идет. Но, как вы видите, здесь все-таки, как комитет экспертов МОД пришел к заключению, что мобилизация использования рабочей силы для производства хлопка продолжается, причем привлекаются студенты университетов, да, они, как правило, старше 18 лет, но все равно они должны учиться, а не собирать хлопок. Направляются на сбор хлопка работники государственного сектора. Осенью 2013 года я сам участвовал в мониторинге сбора хлопка. Это была первая международная миссия МОД по мониторингу сбора хлопка. Мы встречали работников служб занятости, ветнадзора и так далее, тому подобное. Все собирали хлопок и считали, что это вполне нормально. Граждан, получающие социальное пособие, приходят и говорят: тебе платят пособие, ты должен отработать свое во имя блага государства. Ведь для Узбекистана хлопок – это основной источник валют. То есть конвертируемой твердой валюты. И поэтому, естественно,
государство старается получить максимум из этого. Ну и, естественно, работники частного сектора тоже привлекаются, потому что идет разнарядка. Это все документировать, конечно, очень сложно. Мы, в частности, МОТовская мониторинговая миссия доставали эти документы тоже, которые свидетельствуют, как это все делается. Об этом в то же время раньше открыто писали, сейчас меньше стали писать в местных газетах, где идет большая статья, допустим, что вот 2000 медсестер такого-то района в этом году решили собирать хлопок в таком-то районе. Ясно, что 2000 не идут добровольно все туда. Вот. Так что такие документы там комитет экспертов МОД принимает, запрашиваются прямые запросы идут, как, что делается, потом даются рекомендации, в частности, одна из рекомендаций было как раз проводить такой международный мониторинг. Потом была рекомендация провести социологические опросы, статистические обследования, значит, людей, которые привлекались к сбору хлопка, участвовали в сборе хлопка, насколько они могут отказаться от этого или не отказаться и так далее. Вот. И потом МОД, исходя из этого, тоже предлагает техническую помощь странам для реализации тех проблем, которые существуют в разных формах. Вот. Чтобы показать немножко другой аспект работы, это работа с жалобами, то Комитет по вопросам свободы объединения трижды рассматривал жалобы Эстонии. Первая жалоба была еще в 1999 году, когда государство хотело ввести новый закон о регистрации НГО, который не соответствовал принципам МОД. МОД говорит, что для работодателей профсоюзов процедура регистрации должна быть простой, недорогой и так далее. А там были весьма большие госпошлины, требования присутствия нотариуса и так далее, которые все это делало достаточно сложным. Потом все-таки жалоба была рассмотрена, и правительство изменило закон. В 2006 году была жалоба в связи с тем, что правительство подготовило законопроект о доверенном лице работников, который, по сути дела, ухудшило положение профсоюзов, потому что целью было вытеснение профсоюзов с рабочих мест. Хотя это все было связано с вступлением Эстонии в Евросоюз, потому что в Евросоюзе была специальная директива о доверенных лицах работников, но в Евросоюзе тоже есть такое общее правило, что ни одно изменение в национальном законодательстве в результате применения каких-то директив не должно ухудшать ситуацию, которая существовала до того. Вот. И, естественно, мы этот казус выиграли. Потом еще через год жалоба по поводу отсутствия у госслужащих права на забастовку. И тоже комитет пришел к выводу, что законодательство Эстонии нарушает конвенцию. Вот. Но здесь тоже хочу сказать, что даже когда МОД принимает такие решения, он никогда или она никогда не применяет прямых санкций против стран. То есть отстаивать свои права каждая страна, трудящиеся или работодатели каждой страны должны у себя дома, используя внутригосударственную систему права.
Вот. И поэтому надо обращаться в компетентные национальные органы надзора, отстаивать права через судебные инстанции. Если в национальном законодательстве нет соответствующих положений, в принципе, можно опираться на международные договора, международные конвенции, хотя это бывает непросто. Даже в Эстонии можно слышать у юристов, у судей, что такое конвенция. Нам это не указ, хотя в Конституции сказано, что международные, то есть акты международного права, ратифицированные страной, являются неотъемлемой составной частью правопорядка страны или правовой системы страны. Вот. Но это проблема. В завершение еще хочу сказать несколько слов о таком документе, как Европейская социальная хартия. Это конвенция Совета Европы, куда входят 47 стран, то есть вся Европа, не только Евросоюз. Она была принята в 1961 году, пересмотрена в 1996 году, закрепляет целый ряд социальных прав. Там более 30 параграфов или статей. Вот. И ратифицировали эту конвенцию или хартию 43 страны. То есть четверо из стран не ратифицировали. У этой хартии есть специальный дополнительный протокол, принятый в 1995 году, который предусматривает процедуру коллективных жалоб, то есть возможных национальных профцентров, международных профсоюзов и в то же время, естественно, национальных ассоциаций работодателей, международных объединений работодателей, обращать внимание на нарушение обязательств, которые государства на себя брали. То есть если государство нарушает обязательства, не выполняет должным образом, то можно обращаться в Совет Европы. Но, естественно, характерно то, что, несмотря на ратификацию 43 странами, всего лишь 15 дали своим работодателям и профсоюзам возможность обращаться с коллективной жалобой. То есть это все-таки тоже своего рода показатель. На этом я, пожалуй, закончу свое выступление. Если есть вопросы, то можно, я не знаю, сейчас или потом. Если сейчас есть вопросы, у нас есть вот в центре зала микрофон стационарный. Вы обязательно представляетесь, кто вы, и коротко задайте свой вопрос. Если есть вопросы, поднимайте руку и проходите к микрофону. Есть вопросы? Тогда вопрос у меня есть один. Я просто осматриваюсь в эти глаза наших участников, и я надеюсь, что я правильно могу прочитать месседж, который они пытаются послать. Дело в том, что определенный период времени такие аббревиатуры, как ООН, например, или какие-то международные организации, вызвали в украинском населении некий скепсис. У нас даже говорили, что Организация Объединенных Наций, ООН, это переводится как Организация Обеспокоенных Наций. То есть на самом деле влиять на что-то они особо не могут, и сделать что-то для них проблематично. Вот как вы считаете, Международная организация труда, не является ли она, скажем так, уже немного такой просто символом, просто неким символом, но не институтом, который на что-то влияет и что-то может сделать? Вопрос понятный, и не первый раз этот вопрос задается. На самом деле, да, очень часто кажется, что вот такая работа, что задается вопрос, делаются рекомендации, потом еще раз, что это не приводит ни к чему. Но я думаю, что можно привести один
пример, который все-таки свидетельствует о том, что ну, вода камень точит, как это принято называть. Есть страна, которая называется сейчас, по-моему, Мьянмар, раньше Бирма она называлась, где лет 25 назад или 20 назад к власти пришла военная хунта, где права трудящихся нарушались в массовом порядке, очень жестоко и так далее. МОД работает с этой страной все это время. Там, в частности, тоже был принудительный труд очень большой проблемой. И, как вы знаете, в прошлом или в позапрошлом году, когда там были последние выборы, практически уже хунта отходит от власти, и проблема принудительного труда тоже преодолевается. Там, конечно, еще не все гладко, но по сравнению с тем, что было там 20 лет назад и что есть сегодня, я думаю, если бы МОД там не продолжала работать все это время, делая очень маленькие шаги, добиваясь каждый год, может быть, минимального успеха, все-таки за 20 лет все это дело продвинулось. Так что... Да, хочется всегда больше, но без этого, без этих усилий, без вклада МОД многие вещи вообще не решались. И с тем же Узбекистаном, я думаю, то же самое. Если бы МОД заняла позицию критики, что вот вы ни черта не делаете, мы вас не будем поддерживать, то ситуация не изменилась. Сегодня, я говорю, единичные случаи, когда школьники моложе 18 лет направляются. Но в то же время, когда в 80-е годы, я вот беседовал с людьми, ребята говорили, вот мы были школьниками, нас посылали собирать хлопок в сентябре во второй половине, и мы закончили в декабре. То есть под снегом собирали последний, я не знаю, созревало там еще что-то или нет, но их держали там до декабря. Сейчас этого уже нет. Спасибо. Коломеец Татьяна, кафедра социологии КПИ. Меня как человека, вовлеченного в гендерную проблематику в силу ролевой и персональной реальности, интересует вопрос касательно Узбекистана. Вот насколько там ратифицированы конвенции по гендерному равноправию, а если они ратифицированы, насколько они выполняются? Спасибо. В первую очередь я хочу сказать, что Узбекистан на сегодняшний день ратифицировал всего лишь 14 конвенций. То есть, да, все 8 основополагающих или фундаментальных на сегодняшний день ратифицированы, в том числе две из них, 100-я, 111-я. Больших проблем там, насколько я знаю, на уровне МОД с реализацией этих двух конвенций не ставились. Но, естественно, страна специфическая, культура, традиции и так далее. То есть там вполне может быть, что проблем меньше с гендерным равноправием в том смысле, что очень часто женщина перестает работать после рождения детей. И выпадает уже с рынка труда. То есть в этом плане, я еще раз говорю, с точки зрения МОД, там основной акцент все-таки на детском и принудительном труде. Сейчас уже в основном принудительный труд. Я думаю, что мы продолжим дальше с докладами. Сергей Кондрюк, я слышал вот из предыдущего доклада, да, мы слышали такие цифры, что в Соединенных Штатах и в Южной Америке подают около 1794
казусов. То есть много используют этот механизм, жалоб и так далее. И остальные страны, скажем так, идут позади. На ваш взгляд, насколько механизмы защиты прав трудящихся, то, что существует вот в те механизмы, которые существуют в Организации международного труда, как они влияют на трудовой климат в Украине, на защиту прав трудящихся, каким образом они используются, как их эффективно, может быть, у вас есть какой-то опыт, как человека, скажем так, непосредственно имеющего отношение к профсоюзам и защите прав трудящихся. Вопрос, казалось бы, простой, я его попробую перевести немножко в шутку. Скажите, пожалуйста, что такое много, что такое мало? Вот три волосины на голове – это много? Мало, да? А в борще? Многовато. Поэтому на ваш вопрос я попробую ответить контрвопросом. А Украина за все годы вхождения в Организацию Объединенных Наций, а это более 62 лет, ратифицировала 7 десятков конвенций Международной Организации Труда. Это много или мало? Хочу вам сказать, что Соединенные Штаты ратифицировали всего 14. Скажите, где с нашей с вами точки зрения больше демократии в трудовых отношениях, у нас или в США? Если возьмем Австрию, там чуть больше половины от того, что ратифицировала Украина из ратифицированных конвенций. Но, наверное, сравнивать такие показатели достаточно сложно. Поэтому на ваш вопрос могу ответить достаточно однозначно. А количество жалоб можно измерять градусником количества поданных этих жалоб в разные институции. Вот сегодня Украина лидер по количеству исков в Европейский суд о нарушении прав человека. Это говорит о том, что этот механизм украинским обществом воспринят как результативный. А вот жалобы в Международной организации труда нашим обществом, нашими сторонами социального диалога воспринимается как нечто нужное, важное, но значительно менее результативное. Ну а теперь к тем посылам, которые мне поручалось вам осветить. Уважаемые друзья, коллеги, говорить о том, нужна ли Международная организация труда, нужны ли ее конвенции, мой опыт показал четко и однозначно. Безусловно, если бы не было каких-то правил игры, если бы не было каких-то критериев в трудовых отношениях, я боюсь, что наше общество, наш рынок труда мог совершенно скатиться в бездну диких джунглей. К сожалению, мы далеко не можем сказать, что мы находимся в оазисе трудовых отношений, но, слава Богу, многие вещи у нас все-таки находятся между нормальными и вот этими дикими джунглями. Но почему у нас все-таки происходит социальное потрясение? Почему у нас нет того равновесия на рынке труда, который бы нам хотелось? На этот вопрос тоже отвечает Международная организация труда. Ее главный принцип – это паритет отношений, это пересечение интересов труда, капитала и государства. Я это приведу вам научно, я думаю, что это вам этот пример запомнится. Если представить, что подушка этого стула является наше общество, а сам стул на самом деле стоит на трех важных столбах – это государство, это бизнес, работодатели, это наемные работники, трудящиеся. И если эти ножки уравновешены, здесь можно хоть танцевать, хоть сидеть, хоть кушать. Но стоит хоть одну ножку ослабить, что происходит со стулом? Безусловно, все, что на нем упадет. И наоборот, если какую-то ножку попробовать усилить, что с этим стулом произойдет? Он опять становится неравновесным.
Поэтому, к глубокому сожалению, наше общество находится вот в таком постоянном состоянии. То обрезают права трудящихся, то ущемляют интересы бизнеса среднего и малого в основном, то государство теряет вообще свое влияние на общественные процессы. Поэтому я думаю, что крайне важно в нашем обществе осознать, что базовые принципы Международной организации труда о том, что интересы должны быть не в конфликте с интересами других партнеров, являются принципиально важными. Как в Украине ратифицируются конвенции МОТ? Ну, традиционно через подачу в Верховный Совет и 450 наших народных избранников мучительно разбирают то, в чем, как правило, они сами не разбираются. Я пробовал в свое время контактировать с народными избранниками и интересоваться, знают ли они конвенции МОТ. Ну, убедился в том, что многие из них не знают ни Конституции, ни законов Украины, а тем более Конвенции МОТ. И на вопрос, как же они принимают решение о ратификации, ну, к сожалению, ответ достаточно простой. Вот как на партийных фракциях решили голосовать, так они и голосуют. Дальнейший разговор с ними на эту тему достаточно сложный. Еще катастрофичнее ситуация выглядит с нашей судебной властью. Мы неоднократно убеждались в том, что попытки апеллировать в судебных заседаниях на конвенции, ратифицированные Украиной, не воспринимаются. Попытка сослаться на норму Конституции, которая говорит, что если любые международные договора, на которых дано согласие Верховным Советом, являются частью национального законодательства, в подавляющем большинстве случаев не воспринималась. Поэтому и здесь есть очень большая проблема с реализацией. Что делаем мы в таком случае? Конечно, мы стараемся большинство конвенций Международной организации труда прямо имплементировать в законы Украины. Это достаточно сложно. В свое время профсоюзы имели право законодательной инициативы. Сейчас же мы это можем делать только через три субъекта законодательной инициативы. Это, собственно, нардепов, это кабинет министров и президента Украины. Как вы сами понимаете, голос профсоюзов может быть услышан лишь тогда, когда в этом кровно заинтересованы субъекты законодательной инициативы, либо когда профсоюзы их к этому принуждают. Мы используем оба этих метода и в какой-то степени успешно. Я вам привел пример, что около 70 конвенций МОТ ратифицированы. За годы независимости мы ратифицировали 28 конвенций, и за последние годы две достаточно интересные. Это основные цели и нормы социальной политики и минимальные нормы социального обеспечения. Почему мы настаивали на этих именно конвенциях вот в последнее время? Потому что, к глубокому сожалению, многие вещи в нашей стране происходят от извращения понятий. Вот, например, мне было бы даже интересно, наверное, в другое время поинтересоваться, знаете ли вы, какой прожиточный минимум в нашем государстве, вообще что это такое и какая конкретная цифра прописана в государственном бюджете Украины. Так вот, я вам должен сказать, чтобы вы, может быть, встряхнет вас эта информация, на высшем законодательном уровне, в Верховном Совете Украины 25 лет принимается решение, что килограмм украинского сала весит 440 грамм. И мы в это должны поверить, как в святую истину. Или можно сказать о том, что украинский метр на самом деле всего 44 сантиметра, но называть мы его должны метром. То же самое происходит с прожиточным минимумом. В этом году впервые объявлено о том, что минимальная зарплата будет соответствовать прожиточному минимуму и составляет 3200 гривен. Но в законе про государственный бюджет написано, что прожиточный минимум для трудоспособного человека составляет 1600 гривен. Как такое может быть?
Поэтому крайне важным является международная норма международной организации труда касательно сферы социальных стандартов, социальных минимумов, которые есть. Безусловно, мы очень активно используем Европейскую социальную хартию и ряд других норм, которые в этой части нам нужны. Но там, где закон не проходит, что мы, какие другие способы используем? В соответствии с базовым принципом Международной организации труда у нас социальный диалог организован на нескольких площадках. Наивысшая площадка социального диалога – это Национальный трехсторонний социально-экономический совет. В нем принимают участие три стороны по 20 человек каждая. Вот буквально днями состоялось очередное заседание этого Национального совета, на котором присутствовал даже премьер-министр Украины. Но должен сказать из своего опыта, что эта высшая площадка социального диалога так и не смогла проявить себя как площадка диагностики социальных проблем и поиска адекватных решений. К глубокому сожалению, пока она не оправдывает те цели и задачи, которые на нее положены. В рамках трехстороннего социального диалога у нас управляется два фонда социального страхования. Один по безработице, другой объединенный по временной трудоспособности и производственным травматизму. Еще одним аспектом реализации норм МОТовских является базовое право на объединение. В соответствии с этим базовым правом у нас принят закон о профсоюзах и правах их деятельности. Неоднократно этот закон пытались изменить, неоднократно писали жалобы в Международную организацию труда, чтобы этого не делали. На сегодня этот закон действует, есть прямая норма Конституции о праве на профсоюзы. Но мы должны сказать о том, что реальное положение с профсоюзным движением, и не только, к сожалению, в Украине, достаточно плачевное. Количество членов профсоюза колоссально, ежегодно сокращается, и сокращается по многим причинам. С одной стороны, люди разувериваются в этом институте, с другой стороны, работодатели объявляют свои предприятия зонами вне профсоюзов. Влияние профсоюзов, в том числе и крупнейшие международные корпорации, грешат этим. Поэтому мы не раз пытались жаловаться в соответствующие институции о том, что наши права ущемляются. На сегодняшний день у нас профсоюзы объединены в такой совместный представительский орган профсоюзов, который объединяет все профсоюзные объединения со статусом всеукраинским, кроме одного. При вашем желании можно объяснить, почему это происходит. Следующая основополагающая норма МОТ – это право на ведение переговоров. Должен вам сказать, что это принципиально важнейшая норма, которую где хотят, используют на 100%. Но очень часто в Украине право на ведение переговоров превращается, ну, в такую пародию. Вот я много лет возглавлял комиссию по ведению переговоров по заключению генерального соглашения. Вот можете себе представить, что последние переговоры по последнему генеральному соглашению велись более 4 лет. То есть за это время менялись правительства, менялась идеология, менялась экономическая ситуация, а мы никак не могли решить элементарные вещи. Хотя под элементарными вещами следует понимать прежде всего раздел оплаты труда, где бизнес принципиально не соглашался с тем, что труд должен быть таким же рентабельным, как и бизнес. И минимальная заработная плата должна обеспечить как минимум простое воспроизводство рабочей силы, а не быть ущербной для работника. Вокруг этого вот годами длились дискуссии. Должен сказать, что по одним показателям у нас охват коллективными договорами достаточно высокий, в ряде отраслей он доходит до 80%, а так он колебается, ну, в пределах там, 60-75%. Но на самом деле
это несколько лукавая цифра, потому что если бы мы посмотрели охват коллективными договорами в разрезе количества юридических лиц, то всего 10% юрлиц имеют коллективные договора. Это, ну, такой плохой диагноз для реализации этой МОТовской конвенции. Еще мы активно пользуемся МОТовскими правилами в определении диагностики рынка труда. Вот я вам приведу пример, что по государственной статистике службы занятости у нас уровень безработицы составляет всего-навсего 1,6%. Большинство европейских стран плакали бы от радости, если бы у них был бы такой уровень безработицы. Хотя на самом деле, благодаря методологии Международной организации труда, опрос домохозяйств показывает, что у нас уровень безработицы в пределах плюс-минус 10%, то есть почти в 5 раз больше, чем то, что фиксирует служба занятости. Благодаря МОТу мы можем чуть более честно диагностировать болезни украинского рынка труда. Хотя по моим экспертным оценкам и эта методология сильно грешит. На самом деле, ну, по моим оценкам, уровень безработицы у нас в районе 20-25%. А если бы мы еще правильно считали, что такое минимальный уровень дохода, который должен считаться уровнем полноценной заработной платы, то эта цифра была просто катастрофична. Не буду забирать это ваше внимание. Спорным моментом в Международной организации труда является право на забастовку. С одной стороны, может быть, это может стать предметом полемики, в МОТовских документах не прописано прямое право на забастовку. С другой стороны, неоднократные комментарии экспертов МОТ позволили нам в свое время обеспечить в Конституции Украины прямое право работников на защиту своих интересов, в том числе используя забастовку. К глубокому сожалению, мы должны признать, что право есть, но возможности его реализации крайне низкая. Поэтому мы неоднократно обращались в разные институции, в том числе у нас одно профсоюзное объединение выиграло Европейский суд, в частности, там для права на забастовку транспортников. И на сегодняшний день мы можем говорить о том, что у нас позитивный тренд к увеличению реальной возможности использования коллективных трудовых споров и забастовок, но пока этот тренд очень движется мелкими шагами. В свое время я участвовал, являясь одним из авторов нового закона о коллективных трудовых спорах и конфликтах, который должен был бы внедрить некую европейскую, я бы даже сказал, скандинавскую модель разрешения коллективных трудовых споров, что могло бы значительно снизить уровень социального негативизма, который есть в нашем государстве. Я надеюсь, что в скорости нам удастся это сделать. Завершая свое выступление, хотел бы сказать о следующем. Крайне важно иметь право, но значительно важнее уметь это право реализовывать. А если тебе не дают его реализовывать, то крайне важно суметь консолидироваться, объединиться, возможно, объединиться в профсоюзы для того, чтобы уметь защитить и коллективное, и индивидуальное право. Спасибо. Спасибо, Сергей. Традиционный вопрос по поводу вопросов. Я буду лучше ходить, наверное, с микрофоном, потому что есть страх перед... Спасибо. У меня вопрос к обоим докладчикам. Мы говорили о, так сказать, трехстороннем партнерстве государства, капитал, профсоюзы. А как быть с нелегальной рабочей силой? Не секрет, социологические опросы показывают, что сотни тысяч, а то и миллионы граждан Украины пребывают в качестве нелегальной рабочей силы за рубежом. И есть ли некие методики, методологии, правила конвенции Международной организации труда, направленные на защиту этих людей? Спасибо. Ну, коль я встал, я скажу свое
несколько субъективную точку зрения. Прежде чем лечить какую-то болезнь, нужно ее нормально диагностировать. Так вот, благодаря Центру солидарности и трудовым инициативам у нас была встреча с уполномоченным по правам человека, и мы обсуждали как раз тему, а реально, а сколько у нас этих нелегалов? Так вот, в свое время уполномоченная по правам человека назвала цифру 8 миллионов. Если читаешь наших государственных деятелей, они говорят, что это сотни тысяч. Когда говорят об официальной статистике, это десятки тысяч. Поэтому ответить на ваш вопрос, я боюсь, в нашем государстве не могут ни по количеству, ни по качеству этих людей. И еще одна проблема – это многократное перенесение переписи населения в Украине, которое также подрывает веру вообще в реальность цифр, начиная от количества жителей Украины и заканчивая количеством фактически проживающих в Украине. А что касается масштабов теневой занятости, в частности, она колоссальна, наверное, вы лучше меня знаете, но на самом деле она, цифры колеблются от 35%, которые называет Минфин, Минэкономики, до 70-75%, которые называют, ну, более радикальные эксперты. Где правда? Ну, наверное, посередине. Тогда мы перейдем к следующему пункту. Или есть еще дополнение? Нет? Я могу просто от себя сказать, что вопросы неформальной занятости очень важны. Естественно, МОД этими проблемами занимается. Но здесь, как сказать, речь идет о палке о двух концах. С одной стороны, МОД очень четко говорит, что все трудовые нормы международные должны применяться ко всем, без исключения, зависимым работникам. То есть неважно, формальная экономика, неформальная, как эта занятость оформлена. Но с другой стороны, ясно, что когда имеется дело с неформальной занятостью, то основная проблема именно в том, что работники не защищены или защищены лишь частично или недостаточно. И как здесь добиться улучшения? Здесь, конечно, простого и быстрого такого рецепта нету. С одной стороны, МОД, ну как бы, противоречит сама себе, когда говорит, что лучше неформальная занятость, чем никакой занятости. С другой стороны, естественно, МОД делает упор на то, что надо стараться уменьшить неформальную занятость за счет увеличения официальной или формальной занятости. Конечно, формальная занятость не слишком хорошо звучит, но официальная занятость лучше неформальная именно в том плане, что там должны применяться без исключения все законы, стандарты и так далее. Но в то же время, уже из собственного опыта, как профсоюзного работника, хочу сказать, что, в принципе, эта мысль уже тоже здесь сегодня звучала, что закон, он дает право, но насколько ты сам применяешь это право. То есть применение закона зависит от человека, от профсоюза, в том числе как представительной организации трудящихся. Ведь закон – это как телефонный столб. Его перепрыгнуть трудно, но обойти можно с обеих сторон, так сказать. И поэтому, когда речь идет о том, чтобы больше уважались права трудящихся, то самый основной момент здесь сводится именно к тому, что сами трудящиеся, их организации должны настаивать на этом, отстаивать свои права и не просто, так сказать, лозунгами, но именно практическими действиями, ежедневными, мелкими шагами. В этом плане очень приятно слышать, что, допустим,
забастовки, которые являются, конечно, крайним методом борьбы за права трудящихся, все-таки стали больше применяться, если я правильно понял, на Украине, но в то же время само право на забастовку ничего не дает, если действительно люди неумело его применяют или безрезультатно его применяют. Спасибо, Харри, за такой комментарий хороший. Вам слово. Так, дякую, да. Захар Попович, Центр соціальних трудових досліджень. Так, я, ймовірно, як і всі, буду російською мовою. Якщо мені включать презентацію, то взагалі буду дуже вдячний. Ага, як там? Я не знаю, як вона тут працює. Спасибо. Ну, меня как человека, который принимал участие в разработке курса и немножко имел дело с технологиями онлайн-обучения, попросили рассказать подробнее именно о том, ради чего мы здесь все собрались, чтобы максимально заинтересовать вас пройти этот онлайн-курс, чтобы вы, может быть, посоветовали пройти этот онлайн-курс своим друзьям, и рассказать, почему это полезно и интересно. У меня так, задача моя состоит из 4 пунктов. Рассказать, почему, собственно, мы этот курс начали, что он из себя представляет, и, грубо говоря, как он немножко выглядит изнутри, и как пройти его бесплатно, и при этом еще получить всякие бонусы, если они есть. Тут, может быть, я обращусь за советом. Итак, да, почему мы, собственно, начали этот курс? Вот тут мы возвращаемся к той теме, которая обсуждалась, по-моему, в несколько раз мы возвращались к ней, что на самом деле в Украине относительно неплохое законодательство. Вот если взять карту, это мы взяли Social Hotspot Database, ну, одна из организаций, которая мониторит выполнение трудовых прав и трудовое законодательство. Трудовое право в Украине неплохое. Вообще говоря, вот куча ратифицировано конвенций. Больше того, наше трудовое законодательство часто лучше, чем в некоторых европейских странах. Иногда лучше, чем прописано в конвенциях. Вот. Но при этом, если посмотреть, вот эта карта риска невыполнения этого законодательства. И очень четко можно видеть, что, ну вот если по первой карте мы ближе к Европе, у нас, может, законодательство лучше, чем в Чехии или где-нибудь там на Балканах, то здесь граница видна очень четко, да? Что, собственно говоря, законодательные нормы строгие, но компенсируются необязательностью их выполнения. И ну в этом, в общем-то, проблема. Наверное, это главная мотивация к тому, чтобы этот онлайн-курс сделать. Что все-таки в нашей стране, как правило, что-то начинает меняться тогда, когда есть, да как бы в любой стране, когда есть массовое давление, когда люди осознают свои права и начинают пытаться активно их применять. И важно, что речь идет не только о индивидуальных правах. Вот действительно украинцы научились активно использовать Европейский суд, выигрывать там отдельные, так сказать, дела и так далее. Но, к сожалению, очень мало у нас достаточно активных профсоюзов и людей, которые готовы коллективно отстаивать свои права. Это намного эффективнее, и это то, что, ну, на самом деле, может, является единственным шансом для того, чтобы изменить ситуацию в стране в целом. То есть если не будет массового профсоюзного движения и
не будет выполняться вот это трудовое законодательство, если профсоюзы этого не добьются, если мы это все вместе не сможем реализовать, то шансов на какое-то экономическое развитие в нашей стране достаточно мало. Вот. Ну, это была преамбула. А теперь, собственно, что у нас внутри этого курса. Немножко мы к этому возвращались. Курс называется «Права трудящихся в условиях глобальной экономики». Он размещен на такой стандартной немецкой, как я понимаю, платформе Eversity. Вот. Ну, не знаю, может быть, кто-то пользовался платформой Coursera, какие-то другие. Это аналогичная, качественная, очень тщательно немцами сделанная платформа. Начинается он, видите, с завтрашнего дня на русском языке. Вот. Можно нажать «Go to course», да, и вы сможете увидеть вот его структуру. Я немножко подробнее там про навигацию расскажу. Структура из 5 модулей. Курс продолжается 6 недель, но последняя неделя посвящена самостоятельной работе, подготовке к экзамену. И здесь модули построены следующим образом. Первое – это введение в международные трудовые нормы. Хорошим русским языком знающие люди, включая профессора Хоффера, вам расскажут о том, как устроена вся эта система международного трудового законодательства. И действительно же важно понимать, что это за инструмент, потому что это не есть какая-то организация, которая действует всегда исключительно в интересах работников и профсоюзов. Это международная трехсторонняя организация, где представлены и правительства, и работодатели, и так далее. Далеко не всегда они исключительно принимают решения в интересах работников. Но тем не менее, понимая, как устроен этот механизм, можно понять, как его использовать. Второй раздел посвящен как раз контрольным механизмам. Где их можно применить, где их нельзя применить и так далее. Потому что действительно в Украине много было случаев, ну, например, забастовка на Полтавском ГОКе, если кто помнит, это одно из крупнейших предприятий железорудных, там была забастовка, они пытались непосредственно апеллировать к конвенциям МОТ и так далее. И оказалось, что действительно в нашей стране, в нашем законодательстве это не работает. То есть желательно понимать, как мы эти нормы можем использовать, и где мы можем апеллировать, где нет. И дальше три последних раздела, это три ключевые, самые, я бы сказал, интересные темы. Это те, которые мы там, как авторы считаем наиболее важными и интересными для региона, и те, которые могут помочь нам, так сказать, что-то изменить к лучшему в этой стране. Первое – это объединение, коллективные переговоры и право на забастовку. Как это все-таки можно и нужно здесь использовать. Да? Второй, то есть четвертый, который второй из содержательных – это дискриминация в сфере труда. И последний – это минимальная заработная плата, и как изменение минимальной заработной платы может помочь и защитить права работников, и на самом деле улучшить экономическую ситуацию в стране в целом. Это моя любимая тема, потому что я по ней делал видео. Ну вот, на моей любимой теме уже начнем. Так, ну я тут немножко более подробно раскрыл структуру курса, я, наверное, все это зачитывать не буду, но в любом случае в курсе это можно посмотреть сразу внимательно. То есть я говорил уже, первый модуль – это вот эта внутренняя кухня, внутренняя процедура МОТ, роль профсоюза в установлении трудовых норм, процесс, как он проходит и так далее. Второй модуль – тщательно по темам, какие существуют контрольные механизмы, как к ним можно апеллировать. И какая роль профсоюзов в применении этих механизмов? Вот здесь в основном Елена Герасимова, это российский эксперт. Очень, по-моему, удачно, хорошо, понятно, четко это все рассказано. И кроме общетеоретического материала в модуле еще включаются кейсы, примеры из определенных стран, наиболее яркие, важные о том, каким образом это работает у нас, да, в одной из стран. Вот во втором модуле, видите, кейс по
Трудовому кодексу Российской Федерации, который ухудшил по сравнению с предыдущим трудовым кодексом состояние работников, но тем не менее удается и в рамках этого кодекса работать, и на самом деле проводить достаточно эффективные забастовки, хотя юридически регулирование забастовок ухудшилось в Российской Федерации. Третий модуль – это то, что я считаю вообще ключевым для нас, ключевым, наверное, для всего региона. И первый слайд с картинкой как раз у меня был посвящен тому, что не хватает у нас не столько права на забастовку, сколько вот этого enforcement, да, возможности применения, правоприменения. Вот. Я лично беседовал с председателем этой службы посредництва и примирения нашего, и он с нами говорил, часа полтора, то есть, видимо, человеку, у которого действительно очень мало, мало дел, связанных с посредностным примирением. И он честно мне сказал, что, видимо, процедура у нас такая, что практически пройти ее для того, чтобы официально объявить забастовку, удается очень мало кому, и, как правило, это мало, редко работает. Но, тем не менее, ее можно применять. Вот. И она существует, и зачастую нужно знать эту процедуру, знать нормы МОД для того, чтобы провести какие-то активные забастовки, которые могут иметь полулегальный статус, но если это массовое явление, они могут что-то изменить. Вот совсем недавно, может, вы видели по телевидению, была в Киеве забастовка, голодовка водителей троллейбусов. То есть, конечно, они не могли пройти всю процедуру и объявить правильно забастовку. Но за счет того, что они правильно это организовали, они смогли достичь определенного эффекта. Их там признали профсоюз, пошли на какие-то переговоры и так далее, чего раньше не было. Здесь, кроме, собственно, так сказать, теории о том, как регулируется право на забастовку, присутствует тут это очень интересный кейс, который упоминался уже здесь. Да? Это случай забастовки на бортпроводников компании Aerosuit. Непосредственно в курсе интервью с Вениамином Тимошенко, организатором этой забастовки. Это очень яркий, интересный человек. Жалко, что его нет лично, но, по крайней мере, видео с ним можно посмотреть. И это действительно случай, когда удалось собрать подписи большей части трудового коллектива, удалось начать трудовой спор, объявить забастовку. И именно опираясь на конвенции МОД и международное доказательство, доказать легальность этой забастовки, о чем было принято решение в Европейском суде соответствующее. Единственное, что это решение теперь должно быть формально имплементировано в украинском законодательстве, оно до сих пор не имплементировано. То есть есть прецедент, но для того, чтобы это право стало настоящим, нужна еще коллективная работа профсоюзов и нужны протесты. И пример по коллективным переговорам тоже в Белоруссии здесь интересный. Четвертый модуль по дискриминации, это вот как раз вы поднимали вопрос гендерных равенств. Здесь разные аспекты дискриминации, вот. Но, конечно, здесь тоже уделяется такому моменту, как дискриминация в связи с членством в профсоюзах. То есть у нас это на самом деле, наверное, наиболее распространенная практика. Сколько я вижу какие-то независимые профсоюзы на предприятиях, как только формируется профсоюз, первая реакция руководства, попытаться просто его уничтожить. Уволить членов профсоюза поскорее, снизить им зарплату, снять премию и так далее. Причем это делается абсолютно целенаправленно, и, как правило, почти все независимые профсоюзы проходят через какую-то, так сказать, стадию такой борьбы. Да? Там, профсоюзы на том же Киев-Пострансе, практически в каждом депо сначала, лидера профсоюза увольняют, потом он через суд восстанавливается, потом уже руководство понимает, что, видимо, придется его терпеть. Да? Потому что подход наших, к сожалению, работодателей, он состоит в том, что профсоюз должен быть
Либо его не должно быть, либо это должно быть формальная организация, полностью подконтрольная работодателю. И добиваться того, чтобы все было по закону, да, к сожалению, не так легко. Здесь ряд примеров. Но это продолжение вот четвертого модуля. Здесь как раз интересны интервью и кейсы по гендерным аспектам. Вот, и вопросам домогательств на рабочем месте, и ну, и не только гендерная дискриминация, видите, дискриминация по этнической, расовой, национальной. И в том числе есть отдельный небольшой кейс вот по как раз нашим мигрантам, которые работают в Европе, и с какими видами дискриминации они сталкиваются. Последний модуль, он мне нравится не только тем, что я лично принимал участие в его разработке, но и мы пытаемся как-то ну, здесь дать какую-то перспективу того, как вот эти такие больше юридические вещи могут включаться в какую-то общеэкономическую, общегосударственную политику, политику, в общем-то, развития страны. Да? Мы не только говорим о том, что работники должны получать больше, иметь права, но я вот в своей части пытаюсь показать, что регулирование минимальной заработной платы может быть фактором развития, фактором того, что, скажем так, более дорогая рабочая сила будет способствовать на самом деле развитию технологическому страны, что повышение минимальной заработной платы может способствовать детинизации экономики, детинизации, ну, то, что сейчас как-то пытается делать правительство с горем пополам, да, может способствовать тому, что коррупция будет меньше, потому что будет меньше оснований для этой коррупции. И если будет меньше коррупции, то, может быть, тогда и иностранные инвестиции могут привлекаться в большем размере. И здесь мы пытаемся выйти на некие глобальные проблемы страны, которые, я уверен, не могут быть решены без, вот, без профсоюзов, массового рабочего движения и выполнения трудовых норм как предусловия. Вот, ну, соответственно, тут некоторые практические вещи. Вот, и последняя это неделя на самостоятельные работы, в конце которой мы пишем письменный текст. Так, я, наверное, немножко загрузил чуть-чуть про навигацию, да. Наверняка у многих есть прямая ссылка, да, но если нет прямой ссылки, можно зайти на сайт Eversity. На сайте Eversity можно нажать Browse Courses, вы можете увидеть много курсов. Вот, можно зарегистрироваться через Facebook, Google или с помощью электронной почты, ну, либо с помощью как бы отдельного аккаунта. Если вы наберете в поиске права трудящихся, вы увидите единственный, по-моему, русскоязычный курс «Права трудящихся в условиях глобальной экономики». Можете на него записаться. Внутри вы увидите, ну, похожую на аналогичные системы, панель, там, dashboard, chapters, и если вы заходите, значит, и такую линейку вашего прогресса, да, сколько вы прошли курса. Значит, если вы, есть навигация по частям курса, где вы можете увидеть вот эти все модули и подпараграфы. И по ходу того, как вы будете проходить курс, оно будет отмечаться зеленым. Это я на примере другого курса, который сам прохожу на этой платформе. Будет виден ваш прогресс в прохождении курса. Вот. Курсы состоят из, то есть каждый модуль, он состоит из вот такого видео. И по каждому видео есть маленький квиз, маленький опросик, буквально из нескольких вопросов. И квиз построен таким образом, чтобы, ну, его, на него можно было легко ответить, он простой. То есть если вы внимательно просмотрели видео, прочитали чуть-чуть материал, вы, ну, без труда сможете его ответить и убедиться, что вы как бы основные идеи этого видео уловили. Вот. И
Внизу под этим видео информация о каких-то упражнениях, которые вас просят сделать, дополнительных материалах, additional materials, references, ссылках и так далее. Вот. В своем аккаунте вы там можете разместить фотографию, выбрать там язык интерфейса и так далее. Дальше момент, что, который уже связан с тем, как получить сертификат для прохождения, потому что цена курса 49, если я не ошибаюсь, евро. Да? Еще дополнение. Тут есть две новости, одна хорошая, другая не очень. Первая новость заключается в том, что курс бесплатный, в принципе, как бы. Но для того, чтобы получить сертификат об его окончании, нужно так называемый фи заплатить, то есть так называемый налог, который составляет 49 евро. Но есть также еще хорошая новость по поводу этого налога. Да, ну я тогда... Вот, я так понимаю, что курс для того, чтобы он был легко доступен, массово доступен, размещен на вот этой отработанной прекрасной платформе, которая, я так понимаю, требует ресурсов на ее поддержание и за размещение курса, за обслуживание этого курса берет какие-то фи. И, возможно, для тех, кто будет проходить этот курс по рекомендации, я так понимаю, профсоюзов или фонда, можно подать заявку на получение scholarship, на получение стипендии на бесплатную оплату этого курса. Есть определенные условия. То есть для того, чтобы вы могли подать заявку и получить оплату обучения, вы должны пройти хотя бы 80% курса. Да? То есть, вот, по-моему, там где-то этот линия statement of participation, вот где-то приблизительно там 80% и находится. И если вы прослушали 80% видео, ответили на 80% квизов, вы можете подать эту заявку, и я думаю, что с большим удовольствием вам ее по рекомендации предоставят, и тогда вы сможете получить сертификат о том, что вы его прошли, и быть сертифицированным специалистом по этим вещам. Наверное, я в целом закончил то, что я должен был сделать. Да, спасибо, Захар. Переходим к нашей заключительной части. Если у вас есть вопросы, комментарии по поводу... Помню, там было быстрее, кто там был. Добрый день, Татьяна Солодовник, Центр солидарности. Захар, меня очень впечатлили ваши карты, особенно вторая. Если можно, давайте к ней вернемся. С вашей презентации. В частности, меня впечатлила Молдова, которая по выполнению, соблюдению законодательства, она соответствует Франции. Или я что-то напутала? Да. Как вы можете это прокомментировать? Я, честно говоря, удивлена, это во-первых. А во-вторых, если у них такой позитивный опыт, почему никого из Молдовы не привлекли к разработке этого курса? У них тоже есть конфедерация профсоюзов. Молдова, вы знаете, карты не мои. Карты подготовлены Social Hotspot Database. Вот. И вообще Молдова – это действительно уникальная страна. Я, к сожалению, не знаю. Я как-то встречался с Мануэлем Валерстайном на Social Forum в Тунисе. И еще за 2 года до революции нашей достоинства, Майдана. И говорил, что посмотрите, как у нас все плохо в Украине. Вот, что у нас чуть ли не самая бедная страна в Европе, и очень социальная напряженность высокая и так далее. И он мне сказал, что не надо меряться, у кого хуже. И по его мнению, в Молдове все было еще намного хуже. Вот, но я не являюсь автором этой карты, если честно. То есть я могу предоставить ссылку на нее. Вот. Может быть, все-таки там... вы, может, лучше знаете по региону, как там выполняется право на забастовки и так далее. Может быть, эта карта отдельные какие-то нюансы не отражает, но я думаю, что общую картину она дает достаточно верную. То, что, по крайней мере, мы видим по Белоруссии, Украине и России, сколько это отличается от того, что мы видим в ЕС.
Вот, если только по карте, то что еще могу сказать? Могу только сказать, что вот перед... Когда начинался Майдан в Украине, я пытался брать интервью у профсоюзников, независимые НПГУ, КВПУ. С самого практически первого дня на Майдане были палатки, было участие по независимых профсоюзов. Я пытался брать интервью, спрашивать, какова их мотивация, почему они участвуют. Были люди из Востока Украины, из центра и так далее. И почти все мне говорили о том, что мы боремся за то, чтобы суды работали. Чтобы не 3 года рассматривались наши трудовые споры, а чтобы было, наконец, верховенство права. Верховенство, в первую очередь, трудового права. И мне кажется, что вот этот лейтмотив верховенства трудового права, это была главная мотивация, я думаю, что не только профсоюзов, но, может быть, и большинства украинцев, которые участвовали в этом. Поэтому я думаю, как главную мысль и мою мотивацию, почему мы разрабатываем этот курс, я могу, наверное, на это ссылаться. Я, конечно, не в курсе законодательства Молдовы, но просто обращает на себя внимание то, что Молдова и Литва на одинакового цвета, как и практически вся Западная Европа, когда речь идет о риске применения права на забастовку. Но я могу рассказать интересный случай из Литвы как раз. Там несколько лет назад профсоюз организовал забастовку на пивзаводе. И суд запретил проводить забастовку, ссылаясь на конституционное право любителей пива пить пиво. И это относительно благополучная страна, согласно этой карте. Естественно, если мы еще... Нет, но это неправильное применение основного закона, потому что если в стране работает, я не знаю, 10 пивзаводов, а продается 80 раз, то есть на рынке пива 80 разных производителей, то как можно запрещать одной пивоварне бастовать, ссылаясь на право потребителей? То есть... Когда речь идет о применении на конкретной практике права на забастовку, то очень странные вещи происходят. В частности, я упоминал в своем выступлении, что Узбекистан только полгода назад ратифицировал 98-ю конвенцию. Выяснилось, что основная причина, почему они ее не ратифицировали в свое время еще, было в том, что был там один человек, который был убежден, что ратификация 98-й конвенции приведет к массовым забастовкам. То есть право на забастовку воспринималось одним человеком, который сумел убедить в этом правительство, парламент, я не знаю, кого угодно, что вот этого нельзя делать, если будет право, будут массово его использовать. Хотя мы прекрасно знаем, что это не так. Еще один вопрос был, по-моему, от вас, Павел. Да? Спасибо. 2 вопроса, если позволите. Тут первый вопрос адресован 2 нашим спикерам. Это касается вопроса минимальной заработной платы. Захар, вы сказали, употребили формулировку, что украинское правительство с горем пополам пытается двигаться в этом направлении, осуществлять детинизацию экономики. Много было обсуждений и мнений высказано по поводу введения минимальной зарплаты правительством Гройсмана. Некоторые были сверхкритические, утверждающие, что это вообще идет... будет ухудшать положение трудящихся, и был бы признателен за более детальные комментарии вашей этой проблемы и такое описание того, каким образом можно было бы делать это без пополам с горем. И, конечно же, в этом плане интересен опыт Эстонии, политики минимальной заработной платы,
ее размера, ее объема, соотношения с прожиточным, реальным прожиточным минимумом. И второй вопрос, конечно, наверное, весьма болезненный для большей части здесь присутствующих, это новации в сфере начисления стипендий, которые привели к тому, что почти половина студентов теперь будет без стипендий. И как бы вы это прокомментировали? И каким образом можно связать это с деятельностью Международной организации труда? Спасибо. Это последний вопрос был на сегодня, к сожалению, потому что мы... Можете ответить, конечно. Да, безусловно. Если вопрос был, то я, наверное, попытаюсь ответить. По минимальной заработной плате, конечно... Когда мы готовили этот курс, много обсуждали вот с Фрэнком Хоффером, как действительно регулирование минимальной заработной платы влияет на структуру общую заработных плат, то после того, как осенью я услышал, что Гройсман решил такие применять эти меры, я подумал, что он где-то подслушал наши подготовительные материалы, хотя курс еще не был опубликован. То есть, в принципе, их мотивация, конечно, ну, логична вполне. Вполне логично, что они пытаются использовать механизм минимальной заработной платы не для поднятия общего уровня заработных плат, а именно для сжатия структуры, так сказать, заработной платы. То есть именно... поднимая минимальную заработную плату в нижнем сегменте, при этом стараясь минимизировать эффект на, так сказать, дальнейшую лестницу заработных плат. То есть с точки зрения социальной, да, и с точки зрения их задачи детинизации экономики, это как бы вполне логичная вещь. И, как вы знаете, полностью оторвали эту минимальную заработную плату и от прожиточного минимума, который остался тем же самым, и от там шкалы налога на доходы физлиц, и, так сказать, дальнейшая там структура разрядов, классов, там тарифная сетка вся отвязывается от этой минимальной заработной платы. То есть здесь идея правительства, она, конечно, не в том, чтобы всем украинцам легче, лучше жить стало, а именно в том, чтобы попытаться вывести из тени некую большую часть заработной платы. Да? Потому что сейчас по разным там оценкам, опять же, оценки очень разные, но там 200 миллиардов там, и больше составляет черная заработная плата. Очень распространена гибридная занятость, о том, о чем мы там в курсе говорим немножко. То есть, что человек формально получает вот минималку, а при этом получает еще большую значительно заработную плату в конверте, с которой не платятся никаких налогов и так далее. И здесь задача поднять минималку, это как бы задача заставить работодателя платить чуть большую часть заработной платы легально, грубо говоря, не больше, не меньше. При этом, конечно, наши работодатели подняли колоссальный вой, даже не столько по поводу поднятия минимальной заработной платы, потому что, ну как, одно дело принять закон, другое дело потребовать его выполнения, потому что когда оказалось, что правительство серьезно настроено добиваться выполнения этого закона, вот это уже вызвало бурю протестов среди предпринимателей. Вы знаете, что принят, ну, вернее, есть проект существенного повышения штрафов за до 320 тысяч, по-моему, за выявление нелегальных работников или недопуск к проверкам по этому поводу и так далее. То есть если заработает инспекция труда, что как бы трудно сказать, потому что, конечно, работодатели очень не заинтересованы в том, чтобы она заработала, то эти меры могут быть реализованы в значительной степени и могут повлиять на детинизацию труда. Сейчас пока непонятно, как будут развиваться события. Я единственное хотел прорекламировать, что буквально вот через
через месяц практически. Да? Мы планируем в Киеве провести при поддержке фонда конференцию, посвященную минимальной заработной плате, и мы приглашаем различных экспертов и из академической науки, из профсоюзов, из-за рубежа, как раз для того, чтобы проанализировать, как регулируется минимальная заработная плата и на что это повлияло, есть ли позитивный эффект или нет, какие дальнейшие могут быть меры и чего дальше мы можем добиваться. Если я не ошибаюсь, что даже представители правительства и Международного валютного фонда согласились принять участие, то есть можно будет узнать их мнение на этот счет. Наверное, все. Да? Я уже про студентов боюсь, что я не очень компетентен. Что касается минимальной заработной платы в Эстонии, то здесь можно сказать, что у нас имеется довольно продолжительная история. То есть первое соглашение о минимальной заработной плате в Эстонии было подписано в 1991 году. То есть это было тогда еще даже не трехстороннее соглашение, потому что не было национальной организации работодателей. То есть профсоюзы подписали соглашение с правительством. До 2001 года соглашения о минимальной заработной плате подписывались в трехстороннем порядке. В 2001 году профсоюзы договорились с работодателями, что это будет двухстороннее соглашение без участия правительства, потому что к этому времени обе стороны поняли, что правительство может поддерживать как профсоюзов, так и работодателей в разные годы по-разному, и решили, что проще договариваться между собой. И начиная с 2002 года у нас действует, так сказать, обычай, что Конфедерация работодателей, Центральный союз профсоюзов заключают между собой соглашение о размере минимальной заработной платы на следующий год, иногда на 2 года. Причем минимальная зарплата устанавливается как в месячном измерении для тех, кто работает с полной нагрузкой, так сказать, так и в часовом. То есть если зарплата фиксируется на почасовой основе, то минимальная тоже почасовая. На сегодняшний день минимальная зарплата у нас 470 евро в месяц для тех, кто работает 40 часов в неделю. То есть и в этой связи еще нужно сказать, что еще во второй половине 90-х годов в Эстонии отказались от связывания или сравнения размера минимальной заработной платы с прожиточным минимумом. Потому что прожиточный минимум – это, как тут уже нам говорили, украинский метр равен 44 сантиметрам. Да? То есть методику можно всегда менять. Это чисто государственное дело. Правительство может это воротить куда хочет. И поэтому для профсоюзов стало самым главным добиться реального повышения минимальной оплаты. Причем процесс шел по-разному. В лучшие годы минимальная зарплата повышалась на 20%, сейчас где-то примерно на 10% в год. Единственным исключением были три послекризисных года. С 2009 по 2011 год ни на цент минимальная заработная плата в Эстонии не повышалась, потому что просто работодатели отказались. С одной стороны, вначале был кризис, это понятно. Причем, если сравнивать страны Евросоюза, то в этот момент Эстония за полтора года или за 2008-2009 год
экономика упала на 20%. То есть чуть мы уступили в побеге за первенство латышам. Там, по-моему, 22 или 23% валовый национальный продукт за два года упал. И, естественно, работодатели сказали, что некуда. Потом, начиная с 2010 года, пошло уже улучшение, то есть начался экономический рост, тем более было принято решение, что с 2011 года Эстония будет применять евро, то есть откажется от своей национальной валюты, переходит к евро. И тогда работодатели сказали, что да, рост есть, но рано еще сообщить народу, что жизнь улучшается, что, мол, потерпим еще. То есть это была чисто игра. И беда как раз в том, что беда с точки зрения профсоюзов, естественно, была в том, что работодатели очень хорошо понимали, что за минимальную зарплату никто бастовать не будет. Причем минимальная зарплата, во всяком случае в Эстонии, специфический феномен, когда вот эти годы она не повышалась, все упрекали профсоюзы, чем вы занимаетесь, почему вы не повышаете минимальную зарплату. А когда мы вели переговоры, приходит телевидение, спрашивает, ну вот покажите нам человека, кто получает минимальную зарплату. Ни один профсоюз говорит, нет у нас таких. У нас никто не получает, все получают больше. Тогда спрашивается, какого черта вы вообще занимаетесь этим делом, если это для вашего членства не важно. Хотя на самом деле для общества в целом это воспринималось очень, и сегодня воспринимается как очень важный показатель. То есть это действительно абсолютный минимум, и когда он повышается, это воспринимается как прогресс. У нас очень часто в качестве контраргумента против повышения минимальной заработной платы использовали утверждение, что это приведет к росту безработицы. То, что положительно, что меньше доля зарплаты в конвертах, это очень положительно. Что касается роста безработицы, ну, мы просто показали, что, извините, безработица, рост безработицы зависит только от экономического роста. Если экономика не растет, то, естественно, будет безработица. Вот. Но когда экономика растет, то повышение минимальной заработной платы никакого негативного влияния на создание рабочих мест на самом деле не оказывает. Во всяком случае, тот анализ тех данных, которые были у нас в Эстонии, если ссылаются на какие-то примеры из каких-то штатов США или из каких-то других стран, то мы очень просто говорили, извините, у нас минимальная зарплата, ну, в то время было где-то, может, 1 евро в час или 1,5 евро в час, а когда в других странах там 8 долларов или 10 долларов в час, то это все-таки совсем не тот уровень, и поэтому делать такие выводы ни в коем случае нельзя. И еще, конечно, почему, что у нас тоже старались использовать, это как раз тот аргумент, что именно работодатели, иногда и правительство, что вот повышая минимальную заработную плату, это давит наверх все зарплаты. Но в то же время у нас с 92 года нет единой тарифной сетки, от него сразу отказались с восстановлением независимости. Лет 5-7 назад отказались от единой сети для госслужащих тоже. То есть на самом деле, естественно, профсоюзы в частности борются и сегодня за повышение минимальной заработной платы, чтобы действительно все зарплаты росли, потому что каждый сегодня сравнивает себя, вот у меня две средние, почему я
должен относительно терять, если минималка растет. Но это действительно положительное движение, которое способствует развитию экономики тоже. Ведь это внутренний платежеспособный спрос, особенно люди с маленькими заработными платами, они же тут же не будут собирать в кулак, они тут же идут в магазин и потребляют те деньги, что они больше зарабатывают. Так что это очень, очень интересный процесс именно в подборе аргументов тоже. Но лично я очень доволен тем, что все-таки в Эстонии это идет уже как двухсторонний процесс, то есть без участия правительства, и это для нас положительный результат, что правительство сказало, что хорошо, мы доверяем вам, это ваше право договариваться, и если вы договоритесь, мы будем, исходя из этого, устанавливать законодательный акт, опираясь на ваше соглашение. Что в то же время означает, что если вы не договариваетесь, то зарплата минимальная остается неизменной. То есть это ваша ответственность.